Это видео и стихотворение я посвящаю моей горячо любимой супруге Наташеньке. Она явилась, словно Афродита, из волн морских на Крымском берегу. Она в глаза взглянула мне открыто, и этот миг решил мою судьбу. Под всплески волн и крики чаек мы в поцелуе с ней слились, и 30 лет, не расставаясь, по жизни рядом вместе шли. Но вот под шорох листопада она покинула меня, и за кладбищенской оградой покой навеки обрела. Ее там фото на граните, где шелест листьев над крестом, а вместо волн поют лишь птицы, теперь ее там вечный дом. А я ночами вижу море и лик ее такой родной, где по великой Божьей воле моею стала ты судьбой.